Лимонный пирог. Нам понадобится просеять муку, протереть сливочное масло через терку, замесить все тесто на холодной воде, раскатать. Для крема нам понадобится молоко, яйца отделить от желтка. Желтки отправляем в кастрюлю, где ранее было добавлено молоко, взбиваем на огне. Далее мы добавляем крахмал и сахар туда же. Не забываем добавить цедру и сок лимона. Дальше у нас идет взбивание крема, это белки и сахар. Аккуратненько все ставим поэтапно, поочередно, как у меня на видео. Ставим в духовку на 180 градусов до выпекания с верхней части меренги.